Сегодня на обзоре у нас экологичные таблетки для посудомоечных машин водорастворимой оболочки. Эти таблетки подходят для посудомоечных машин всех типов, защищают от известкового налета и не требуют соли и ополаскивателя. Средство прекрасно нейтрализует запахи, эффективно борется с жиром и подходит для мытья физической посуды. В таре вы заботитесь о часах, проведенных у раковины, и неприятном химическом запахе и налете.